Добрый день, друзья! Закончили мы строительство очередного камина. Значит, использовался у нас в строительстве кирпичик производства Голландия, ручная формовка, печное литье, шибер-задвижка поворотная у нас, если я не ошибаюсь, Везувий. Вот. Каминная дверца с каленым стеклом на 650 шириной и 500 высотой. Камин мета. В принципе, неплохие двери. Чугунная рамка. Стальная дверь. Кладочный раствор у нас Основит, белый, крупная фракция. На строительство камина ушло порядка 6 рабочих дней. Если вам нравится подобная работа, ставьте лайки, подписывайтесь на нас, делайте ваши заказы, узнавайте стоимость, поможем, чем сможем. Всем хорошего дня!